Итак, сейчас мы пройдем серию футбола. Бумбари. Будем его забивать в ворота вон там. Для начала мы поставим вратаря. Ладно, будут будет вратарем. Так, будем забивать типа как пенальт. Извините, я просто чуть-чуть приболел. Так, забиваем как пенальти, типа. Ой, вообще промахнулся этот плохой. Плохой этот игрок промахнулся. Так, следующий игрок будет пробивать этот пенальти. И он ведет мяч. Где не мяч? знаете, город у получился один из лучших. Из близких, просто мы тупо добиваем. Разобрали, называется. Так, следующий. Четвертый, третий игрок. Я понимаете, он издалека решил пройти. Пробегал мимо. Так, следующий игрок пенальти. Установка Бэйби. Извлека. Не можно не добивание нашей серии пенальти нельзя. Так, сейчас будет быть шестой игрок. шапку шапку Да, шапку шапку так Так, сейчас мы шапку с вами шапку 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 лучше в следующем видео будем учить новый прием. шапку здесь, шапку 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 не был. Итак, последние два будет Последний кусок найдет у нас через рекламу. Итак, а мы продолжаем после рекламы. И у нас уже последний игрок. Идем Пенальти удар мина. Так, примерно где-то пять игроков не забил пенальти, и где-то в то же время 4 человека забили пенальти. Давайте же. Ну я не знаю, там я так сделал, если что. Итак, давайте, ребята между собой за ну короче увидим четыре человека зеленого не забивает пенальти с упором Ну, это конечно же таких тащить но они настолько такие да. итак а теперь бегу я дорогие друзья смотрим что же я сделаю В следующем видео мы проведем остановку мяча. Итак, я... Итак, теперь мы с каким-то чамом боремся за, третье, за Нет, третье. место. Сейчас, если я забиваю, то я типа третье как бы место. не забивает, значит, либо он проходит, либо второй раунд. Естественно, я здесь уже вроде сделаем еще раз. Как бы мне на самом деле очень вообще не трудно. Бежим, бежим, бежим. Второй гол. Второй раунд у них будет. Ребятишечки. он не забил если сейчас первый забивается значит игра на этом окончивается ну первый естественно забил нет как он не забил здесь полмиллиардных процентов он не забил Как? Как я не понимаю, почему они так два дебила каких-то? Вот это он придурок, и первое место доставили, а он дерьмичек вот здесь показывает. Ну давай, давай вот сейчас. сейчас мы, я покажу вам один такой трюк. Надеюсь, вам видно, да, вам видно. Итак, для того, чтобы его исполнить, вам нужно, чтобы мяч катился. Вот он катится, вы, вот, как вы всегда делаете, вот так вот вы делаете, да, сейчас. вот так вот уже пробиваете, да. Ну, я пробиваю всегда правой, левой. Вы делаете его вот так вот до него достаете и поворачиваетесь. Давайте еще раз так сделаем. Вот у вас мяч, ставите рядом с ним. Вот так вот достаете его и поворачиваетесь. Видно вообще? Да, вроде бы. Так И еще раз показываю. Теперь уже в быстрым виде. не так, дорогие друзья. Это сделал какой-то маленький, ну, непонятный не фильм. Вот так вот он делается. Только вам было вообще не видно по -другому. Так давайте я покажу еще раз. Вот, да, это самый лучший получился. Но он делается не так. Ух ты, как я его сейчас поднабобил. Ну ладно, всем спасибо за просмотр. С вами был мячик сашин и всем удачи ставьте лайки пишите свои комментарии положительные всем удачи всем пока